Так. хорошо. Дальше мы говорим, первое действие, первое самое, первое самое действие, это что? Это привет И мы обязательно делаем эту кругу, чтобы было равенство. Мы обязательно называем ребенка по имени, маму по имени. Да? Мы обязательно аплодируем каждому ребенку, чтобы пошло все внимание группы к нему. Мы создаем ритуал, который представляет собой примитивное, простое какое-то пение в ритме. Добрый день. Добрый, Добрый день. Лиса. Добрый день, Лиса, наш веселый дух И ты до нас около маленьких Можете на английском языке петь. Там hello и так далее. Как, как Иночка, это делала на английском? Да? На, на, бассейне нет? бассейне нет. Ну, То как есть, вариант. Да, как у -у -у. вариант. Вы можете вообще все, что угодно делать, лишь бы это просто, ритмично и все бы повторяли. Обязательно мы спрашиваем, запрашиваем, как настроение спрашиваем мы у Кати, например, Катюха, привет! Катюха, как настроение, Катька. Ааа, -а -а, как ты классно улыбаешься? Привет-привет. Видите, привет. понятно, да? То есть получается, ребенок так. Да. В первую очередь. Да. Дальше. Мы обязательно обращаемся к маме и говорим, Лера, как себя чувствуешь? И она утверждает, что хорошо, Или он, она говорит, а, говорит, супер. И, ты, ты, ты. и все, это достаточно. Она уже сказала, что отвратительно и с этого момента она может начать чувствовать. Нам нужно получить подтверждение, что внимание здесь человек готов заняться. Готов к занятию? Да, мы сегодня работаем, да, окей. Вот это очень важно. Это в вот, приветствии. Дальше идет а, контакт. Контакт. Контакт ребенка с тобой. Контакт родителя с телом, со своим родительским телом, контакт родителя с ребенком, контакт разных частей ребенка с разными частями. Ага. И контакт детей друг с другом. Да? После этого разминка. И мы говорили уже, говорила, что в разминке очень важно для внимание связки. Очень важно сделать эту разминку интегративно, чтобы было чтобы был и звук, и простая песенка, и простой лимпопо, например, и чтобы были эмоции разные, и чтобы в разминке обязательно э, использовали все элементы, о, я разумею, все элементы, которые потом будут занять. Если в занятии будет групповая игра, то значит Он элемент элементы игры. Если будет, будет поддержка какая-то значит <связывая> поддержка. Если будет реальный ребенка, да. Если будет нереальный, значит нереальный. Любые элементы, которые будут в занятии, нам нужно в разминке использовать. Поэтому на разминку времени не жалейте. И разминка у вас должна быть яркой и очень такой заводящий. Вы знаете, в, например, хороший фильм или хороший спектакль, он не всегда начинается с такой, такой завязки, в которой, может быть, есть интрига, может быть, ну там что-то такое «О!», а потом уже спокойное развитие событий. Да? Вот у вас должна быть такая разминка, чтобы это было как-то ярко, очень как-то ахово, такое как шоу эта разминка. Есть. Дальше мы говорили, что вы делаете что угодно, только меняете темпоритм. И сказали, что в этом занятии вы уже нашли, что было что-то отталкивание отталкивали немножко уборщиков. Были прыжки. В прыжках сборщика нужна последовательность и постепенность. Принцип последовательности и постепенности. А, еще что вы видели? А, разминку позвоночника вы видели, разных частей позвоночника. Вытяжение связок видели. Что еще? Плавание у папы, мамы на спине. Плавание у папы, мамы на спине, как э, обучение цыплянию и как отдых с другой стороны, да? Так, что еще вы видели? Э, там, где было море волнуется раз, там были э, ну, э, растяжки, <как> да, растяжки мышц, ага. вот шеи, то, что родители очень часто боятся делать. Да, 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 да. Да. А между тем каждого человека может поднять за шею, взрослого тоже, это очень приятно и главное не дергаться. И на самом деле я заметила по мере, когда дети подняли собак, мы так сразу все побачили, взяли до одного, и ну, в она точно не плакала и все сподобалось. Конечно. Хорошо. Давай я так поддерживаю голову, если он побежал. Вот средними пальчиками, видишь, я что делаю, вот тут беру, за основание черепа. <can't> <can you segway in grammar> <linux> А ладошками за челюсть. Угу. А и если и ребенок и спиной к маме? А ладошками за основание черепа, а большим пальцами вот здесь вот угу. и все. И я могу попробовать поднять симки. О, а, тяжело, но приятно. Тяжело. Это очень приятно. Каждому человеку попросите своих друзей уже поднимать у меня, за голову, очень будет приятно. Вот, конечно, голова не вот так вот, а вот, вот это положение, естественно. То есть ровный позвоночник. Так, ну и не дергать, не скручивать, надо этого делать. А, дальше, опять же, в море волнуется раз, мы э, делали замирание говорит, замри, морская фигура, называем имя, например, морская фигура Эмилия, замри, замерли, а потом отомри и вот этот бубук, в зависимости от того, насколько ребенок ныряет, можно прямо оттуда его отпускать, чтобы он ходил под воду. Вот. А можно чуть-чуть погружать. Так, что вы еще видите? Вот это ныряй, видите, показал ему София на одном Теперь у нас все мамы обалдевают от того, что самых маленьких детей они выкидывают. Это было другое упражнение, но оно все равно начинается, да? бомбочкой. Да, а потом уже можно делать вулканчик, когда мы берем ребенка и так, не такого, и он потом. Это очень классно, дети от этого тащатся, ну ради спектакля. Да. Что еще? Что еще вы видели? То что классно батьки теж тренувают свои мяса. И, например, якщо мы багато работы ручками уже. Классно чекубаты, например, выстякиваться ручки, а потом выстякиваться книжки. Книжки, точно. Кстати, родителям, в особенности, если ребенок уже тяжелый, очень выгодно показать, что мы берем ребенка не на согнутые руки, а на вытянутые руки. Ну, например, ты меня башка мне. Посмотрите, например, вот так мне милю поднимать 네. сложно. На А вот так поднимать да легко. Ну, да. да. здесь тоже, по-моему, тот э, момент, что мамы не все в бассейне стоят уверенно, но я... <с <с чего учить я... можно, можно этому учить. Вновь я... может верить постель. Да? Ну, и тоже. Я тоже... Я стою, ну, мне вот так вот, я стою, в принципе. Значит, ты тренируешься нырять. Хорошо. Еще какие элементы занятий были? Что мы еще делали? Постоянно похлопывали по воде ручками и ножками. Да. Еще. Потом по ритму, смотрите, мы хлопали, мы собирались в круг, мы делали линию, цепочку, мы ходили к хороводы. Так, что еще было? Ну вот это хорошее упражнение «мама-ребенок, мама-ребенок», когда в кругу делали. Мы ходили в хоровод, когда «мама-ребенок, мама-ребенок», да, и э, мы пели так, песню вот такую «если весело живется, делает так» и говорили Ну можно». Да? Потом хлоп-хлоп по воде, да? И качаем. Можно еще, наверное, что-нибудь придумать. Что э, да. Дуже классно, мы же в кинце для гарного настроя, мы на украинский спинами, что вас и в конце мы всем даем ему поцелуночкой. Вот так ага. Шоу, Ну, детям да. так, что уже Да, я ну, как-то делал тоже, что если весело живется, делай так и делает. Где-то целовать со своего и соседей. Щечки. Хорошо. Так, что еще? Плавали от бортика к бортику. От бортика к бортику в одну линию плавали команды. Увидели, да? Командное плавание состоит в том, что мы все плывем в одну линию. Что еще делали? Когда дети ловят мячик, это не рефлекс у них А Я есть у меня. Ну, я знаю, что не было, но такое есть. Можно Есть? делать, чтобы дети догоняли и ловили. Сейчас, сейчас мы еще скажем, что еще можно делать. Это у нас будет такое время. А теперь, что вы еще видели? На да, видели, как мы делали морских котиков. Так что они стояли на ручках, а ножки вы поднимали. Хорошее упражнение. И некоторые дети начинают даже отжиматься. И это правильно. И еще что было? я помню, что я делал еще... Поддержки что были. Да, были выводы, поддержки, и мы выводы, показывали выводы, детям выводы. друг друга, чтобы дети смотрели друг на друга, как они... Э, на этой поддержки работают. Да? Было ныряние вместе с родителями. Вот на вытянутых руках мы держали ребенка. Почему на вытянутых? Чтобы он меня хорошо видел, ребенок. Можно и так нырять но тогда ребенок не видит, не видит как я погружаюсь есть такой вариант некоторым детям это как раз хорошо и лучше кажется взять ребенка сюда и, я говорю ребенку, раз, два, три, ныряем или раз, два, три, на дно хорошо? но мне кажется, что многим детям подходит все-таки вот так на вытянутых руках, когда они видят меня со стороны. А еще такой вопрос. А, мы не делаем пока, да, на спину ребенка не кладем или как? Вот. вот. На спину, смотрите, на спину. Потому э что моя, на э например, некомфортно себя чувствует mm -hmm. на спине. Она начинает сразу вот на животе, пожалуйста, на спину, mm -hmm. не в Каждый ребенок на спине будет чувствовать себя в опасности. В опасности да? У него он сразу будет тревожиться. Не, не приспособлена ни для, для плавания. А, на самом деле сп, на спине это беспомощное положение, в особенности в воде. Да, получается, полностью? Угу. Дети могут плавать и ползать на животе. А, и это да. правильное положение, которое для них безопасно. Точно так же и для вас. Подождите, учиться расслабляться это совсем другое. Это совсем другое. И, и опять же, я бы расслабление сделал не, не просто на спине, на воде, а на руках и это очень потихонечку переводил бы их на... Эм, есть такая технология э, расслабления на спине. По моему опыту она э, для многих детей затруднительна. Ну, нифига ни не хочет расслабляться на спине до сих пор. Я... О, да, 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 Просто на, на, на плечо, но ну, ну, она чувствует, получается, что да, да. но, но я я вижу... не а Я это А так что, вот, это есть, это, если закон да, просто придерживают, да. вот ни в какую угу. ребенок не соглашается. Ну вот ну, по, я по не моему не опыту, все чем все меньше дети, я, тем они лучше да, на да, спине не не лежат. А уже после полугода, когда они начинают, Еще занятий не только по Владику, а по другим детям. Когда я говорю, положили тебя так на плечо, на плечо. Наспиваем мы какую-то гарную мелодию тихенько Все дети орут. Под конец этой мелодии все тихонько у мамы на плечах идут. Такое общее. У меня Точно. Значит, Оля, инициатор. Она показала на где в Америке Давай сейчас подождем, мы обсудим то, что было на занятии. Все остальное потом. Хорошо? Что еще было на занятии? Какие элементы вы видели? 45 минут было времени. Да. 45 минут времени было. Что, что мы еще делали? Да, ты показывал, как это я показывал контакт импровизации, и я ее здесь привел. Я говорил о том, что мы учим ребенка держаться за родителя, возле родителя, когда ребенок не дает, когда родитель не дает поддержки Когда я просто поставляю свое тело и учу ребенка зацепиться за меня, вылезти и на нем удержаться. И я здесь сказал, что это важно для того, чтобы в будущем мы могли с ребенком плавать в море. Здесь волны. Волна идет, меня шатает. Молчина шатается. Ребенок должен успевать за меня. Схватиться, выплыть и удержаться. Если продолжать это дальше, волна может накрываться накрывать головой, и мы здесь можем импровизировать таким образом, что ребенок за меня держится, и я там вращаюсь, и раз, ухожу на дно. Давай. Я снял об этом фильм, называется «Радость контакта», и там хорошо показано, как это делается, и что происходит под водой, это снято под водой там. Вот, поэтому посмотрите этот элемент обязательно, да. Этот элемент обязательно нужно давать, обязательно. вы же хотите плавать с детьми не только в бассейне, а и в море, это будет прекрасно. Море – это естественная среда, без моря вообще трудно представить себе развитие. Вот, поэтому мы должны быть готовы к тому, что в море будут волны, и волны будут жить, и брызнуть, и мы можем шататься, и мы, родители, можем потерять равновесие. И вообще не обязательно с детьми плавать там, где я стою на дне. Можно уплывать и дальше. Вот. Хорошо. Что еще вы видите? В кругу, в хороводе, вот очень детки вот это. Когда в круг все становятся. Когда дай, все становятся в круг, да, если Еще скажете, брались за плечи, и мы с ними ходили, плавали и даже ныряли. Я показывал технику ныряния с ребенком. Когда я иду с ребенком в ныряние, ребенок, я предлагаю ему обхватывать меня здесь ножками. Обхватывать ножками. Что? Я понимаю, что, да, например, нет? Кате еще трудно обхватить ее ножки. Еще, еще сложно, хотя бы чуть-чуть придержаться, а вот Сергею будет очень легко. Мне кажется, дети такие, вот они автоматически ножки да. хватаются. А, здесь есть некая хитрость, методическая хитрость, это тоже нужно объяснять, там такой был шум, что я уже не стал этого делать, что когда ребенок взялся вот здесь за это место рукой, рукой взялся и я дальше сделал вот так руки и прижал к голове то автоматически я прижал вот прижал вышку она теперь не выскользнет понимаете да то есть я специально намеренно вот это делаю раз да делаю заныривание и э, рука ребенка держится между моим плечом она фиксируется между моим плечом и шеей и все тогда безопасно нужно я делаю грибок, я просто оставлю здесь плечи. Вот так. Ага. И я буду не плечами делать грибок здесь, а такой маленький, локтями. Понятно, да? И все, тогда ребенок точно будет держаться. В крайнем случае такое бывает, что если я очень резко и сильно ныряю, ну, хочу там большое расстояние преодолеть, то ручки отпускаются. Тогда я, например, и Ника, они держатся ножками и восстанавливают это. А, хватаясь руками чуть-чуть побоже. Угу. Да. А если детки постарше? где меня захватывают? Ну, вообще, вот аж сюда. Это неправильно, надо его приучать И вот. Чтобы он вот Вот, здесь, вот, вот вы. вы, вы, вы вот. Вот, а видите, у тебя есть, есть, есть очень классный мир, вот Вот он должен учиться брать эту зацепку, выражаясь в поводным языком. Здесь неудобно. Да. еще команда плавали от дворчика до дворчика. Плавали от дворчика до дворчика, да. Еще что мы делали? Мы это вставало, вот это но я на целом мантика не сидела. Не так, пароводик, Ну, мы шли цепочечкой, да, друг за другом, да, да, да. Хорошо. Что еще мы делали? Такие боковые проводочки за две руки, с таким наклоном туловища. Уже не такая щечкой. Особенно Катюша, я помню, было интересно было. Стояла рядышком, Так, хорошо. Теперь смотрите, что мы не сделали и что еще обычно можно делать. Есть такая песенка, ванна море пароход, полный зад, полный вперед, это то же самое вперед-назад и в конце мы водички поливаем. Можно делать про двух легушан, которые прыгают в кругу. В вот они прыгают, прыгают в кругу, а потом а, ныряют. Один из них нырнул вниз головой. Опа! И здесь можно вообще импровизировать. Мы без, без, да, без предупреждения делаем. Да, а, да во-первых, это ныряние без предупреждения, а, во-вторых, можно их опрокидывать. То есть, вот. Uh -huh. Например, три лягушонка прыгали в пруду, И один сказал, сейчас нырну, И, конечно, он нырнул не с головой. Ой! Например, вот так. Или... Нырнул не головой. Ой! Вот так. Нырнул не с головой. Ой! С этой стороны потому что это может быть <свист> как угодно, по-разному. Угу. <свист> Нырнул <свист> везде Ну и вот этого вот это делал тоже нырять. Угу. <свист> не все, не все мамы, очень мало мам, кто, ну, вообще... Супруг может это сделать. <свист> а, какого? Какого? За две ножки. Ну, за две, ношки, когда две а, ножки когда кидать нырять. А, это ножки как-то Да, ну, на товар называется «слови крокодила за хвост». <свист> да. <так. свист> Я, Я очень не хотела. это было. уже был такой тяжелый тогда. Так, это у меня раз, два, три. Три, опа. Я еще была, когда то видела, ну, как раз по я видела, как девчонки занимались, и вот эта песня, я всю ночь стою, качаюсь» тоже, там мне нечто хорошая да, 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 в каком-то из уроков раннего плавания, на ютубе она стоит, да мы, мы да. клопаем, да. так клопаем, да. Нашим да. вот это, что мы его коченята, и вот это, что мы в лодочке плывем, когда да, а, ноги свободны полностью, мы их угу. только под мышки поддерживаем. Да. Да. Мы да. под радугой вот, проплываем. Под проплываем на досточках, Раз. на макарончиках. Растяжки всевозможные. Еще что мы, мы обычно делаем и в этом уроке мы не успели сделать. Ну вот игрушки пазла, это мы опять же от бортика до бортика там взяли, там приклеили, и в то время, как мы плывем бортик от бортика, вот это Лёш, что делал, лицом к себе и бульки пускаем. Да. А радуга, это что, с макаронами? Да, да, да. Так, теперь радугу мы делаем из макарона. И она все ниже, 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 и в конце дети под ней уже продают. Отлично. Что еще? мы играли с мечом, дети вначале руками, его потом... С мечом это потом мы возьмем еще игрушки, это отдельно. Чтобы... Я вообще не делаю брошки. Потому что так салат нужно делать. Буду у тебя Я еще беру вот да? эти круги. Все дети, которые ныряют, я им круг под водой держу. Мама... Они правильные. Да, мама это пускает, да, и это там, ну, я это Хорошо. Теперь чего вообще не было в этом уроке, это был такой урок естественного плавания. А, Бывают еще развивающие занятия. Да, можно сделать какие-то развивающие. Например, мы используем для этого пособия. Естественно, что если развивающие занятия должны какие-то игрушки, наглядные пособия. Например, мы можем взять.